You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? Всем привет, ребят! Сегодня мы с моим другом поедем на пикник. Сегодня была хорошая погода, и мы решили с моим другом развести костер, пожарить сосисек, сало, ну, в общем, перекусить. Смотрите дальше, как мы поедем искать местечко, где мы будем разводить костер. У нас две не два рюкзака, в одном рюкзаке еда, в другом дрова. Поднят флаг и брошен жребий, я первый, я чувствую страх. Гонки с судьбой вновь и вновь, стать во тьме, риск без слов. Слышу свист тормозов, я один, и едкий дым травит мне кровь. Как поле ветер хотел лететь, как дух свободы парить не тлеть. Я скоро чувствую телом. Мы нашли идеальное место, но вдруг мы услышали выстрел. Это охотились охотники на животных. Мы решили свалить оттуда побыстрее, чтобы не стать наживкой. Челом гоняя рассвет, остановиться бы мне, стать во тьме, риск без слов. Слышу свист тормозов, я один, и едкий дым травит мне кровь. Снова вырубилась камера. Ну, ладно, продолжаем нашу поездку на пикник. Подо мной мотоцикл мой ночью умчал меня домой. Глядя на поля, не заметил я, что кто-то чешет прямо на меня. И раздался крик во мгле, кровь лицом по мне. Кто-то сзади голосил, а я на что было сил. Тот ужасный крик все звучал в ушах моих, но я все дальше уезжал. Что же я натворил? Я же человека сбил, но он проехать не мешал. И раздался крик во мгле, кровь лицом по мне. Кто-то сзади голосил, а я на что было сил. Утром сам не свой прибыл я домой. Зажег я спальный свет. Хочешь верь, не верь, на кровати на моей лежал кровавый человек. И раздался крик во мгле, кровь лицом по мне. Кто-то сзади голосил, а я на что было сил. Вот мы и приехали к месту, где хотим развести костер. На всякий случай поближе к речке. Дальше на камеру я ничего не снимала, так что вставлю видео с телефона. Вот мы приехали, развели уже небольшой костерчик. Сейчас будем жарить сосисоны. Вот они жарятся, наши сосисечки. Ай-яй-яй. Хорошие. Вот разложили у нас пикник небольшой. Все, мы пообедали. Покушаем как сегодня пообедали? Позавтракали?
Вот мы и подъехали к карьеру. Там есть горки, которые мы недавно раскатали. Так, вот она, такая горочка, ну, маленькая, ну, ладно. Нет, я поеду немножко по другую, ну, так, вот, горочка. Женя сел. Ого. Падаю. Я опять на заднее встал. Да я думаю, что нет. Мокро! Твою мать! Не знаю. Да, Жень, нужна. У меня ручка в землю воткнулась. Вот такой у нас пацан. Вечера. Ваши впечатления. Четко. Зачем вы так много газу даете? Не знаю, чтобы стать на заднее. Все, мы накатались и едем домой. Но мы еще не знали, что дорога домой будет нелегка. Начался отсчет, и новый день идет. Садись на байк, гони вперед. Мотор как зверь ревет, шоссе тебя зовет. С Харлеем и в снег, и в брод. По трассе ты летишь, быстрей полета птицы. И небо над тобой на байке отразится. Мечта была твоя, она теперь не снится. Лишь ангел с высоты на плечи опустился. Жизнь в дороге стала дольше и важней. Твой путь пророчил сам Господь. И кровь вскипает, сердце замирает с ней. Твой мощный конь не подведет. Вроде бы все было хорошо, но вдруг... Что у тебя? Заглох? Да? Оказалось, что уже не закончился бензин. У нас не было никакой с собой бутылки, чтобы слить бензин. Поэтому мы взяли крышку бака и слили туда бензин. Дай. Да не, это проблема. Ну, знаешь, сегодня горки отменяются, Жень. Сегодня все отменяется. Это не сегодня, а навсегда. Не знаю, может, конечно, надо опять за тросиком ехать. Сейчас тут еще. Ну, скажи ему, мне нужен тросик. Все, тебе хватит до дома. Он даже не заведется. Да заведется он. Все, Женя улетел. И я за ним. У меня его шлем, но он не красный.
Что, доехал, да? Что? Да ёб твою... Ай! Никогда не покупайте Вэлс, пожалуйста. Я думаю, вас нету резервы. Рвет тросик. 2 раза тросик раз. На 129 моточасах. 2 раза. Да, вот он тросик. Вот вам Вэлс. Ну вот и подошел видеоролик к концу. Женя благополучно доехал до дома. В этом ролике мы разожгли костер, покушали, покатались. Ну и сняли для вас видеоролик. Всем спасибо за просмотр. Я еду домой монтировать для вас видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо. Пока.